И здесь заключили вот этот план, что я буду своими талантами как-то трансформировать людей рядом с собой. Так вот, я почему сказала здесь самое приятное, такой план, самый приятный, договор. По полной программе раскрывать себя и... И все это да, вот для людей, для людей, для людей. Я иду по своему призначению. Мы здесь договорились, что ваше творческое начало будет либо исцелять людей, либо наполнять энергией, вдохновлять. В общем, вот эти все красивые-красивые слова. Мой дар – людей. Своей присутностью, своим голосом, психосоматичными практиками и специальными техниками.